Доброго дня. Мы сегодня под Верховной Радой. Проект 4708.

Же, они наши там уже Я понял. Если, если вирусы, а не армия. Еще раз. Не стан, армия не вступает, не ну, так понятно. Но... Они, в армии? Я не знаю. Я ну, вот вас задаю. Вас... Вы, вы знаете эти вопросы. Я вам задаю ну, этот пришли, вопрос. Что? А Почему мирные, а люди. Вы воевать с мирные вы люди воевать с А когда сепаратисты придут к вам домой, кто будет воювати? Ано, защити, згодо, я не говорю, а кто будет воювать? А что я... за законопроект ТАК-4708? Незаконно ага, заслуженець. А незаконно засужені это хто? Ну ви знаєте, хоч пару прізвище.

дня, вы знаете, что это закон 40 знаю. Ну Я вам расскажу. Конечно, знаю. Вот, скажите, будь ласка. А хотя бы одну фамилию скажите, незаконно закона Я могу список назвать. Ну, назовите, ну, хотя бы не... Ну, А у вас упало что-то. А

пожалуйста, не закон Дмитрий Павличенко. Не, ну, этих людей я знаю. Это мы... комиссия захвата на закон Он у нас э, голова. Наш. я понял. Мы писали это. Закон. Это законопроект дает возможность людям за всю жизнь Украины будет создана комиссия, как европейский. Как... То есть люди, те, которые, э, те, которые дать возможность им присмотреть их дел, чтобы было все, все да. как, так, как законно. Если человек виноват, Я да. понял, да. все большое Можете представиться? Нехорошая Альвира, представник громадской организации, комиссия заходства и Ваша шикарная фамилия. куда сделать эти самые здесь и стояли с вами? Они поездки, да, поездки. там а, 20-го числа. Не было вообще сюда 20-го, ну ладно. Скажите что-то в прямом эфире. Это Киев, Вичи Киев. Реализация будут подходить на Однако пострадали от ночью вас, не только политические связи. Пострадало очень много бизнес очень много отобрали имущество. Также пострадали от что сама...

ну да, согласен. Вот людям дали вышку, за что? Ну, как не за что? Дали за что-то, но они не согласны. Нет, ну, так, ты мне не вышел. Я? Я, эээ, юстрим-канал «Любича Киев». Так вот, вы говорите, за что? По моему сыну, а то... Не, ну, это же... По ну, да, я... моему сыну, а Потому 25 мастер боя по... мастер по ручному бою. По рукопашному. Рукопашному. Его... Ну понятно, я понял. Да, вы понимаете? Понимаю, а теперь, конечно.

едва